Одним холодным осенним вечером я лежала в кровати и смотрела фильмы. Когда очередной из них закончился, часы показывали уже первый час. Я двинулась на кухню, и тут по моей коже пробежал холодок. Чувство внутреннего волнения, появившееся ниоткуда, утихло так же резко, как и началось. Чтобы чувствовать себя в безопасности, я решила по пути запереть все замки на двери и в тамбуре. Тамбур — это когда с соседской квартиры есть еще одна общая дверь на лестничной клетке. Когда я досмотрела фильм, было уже 2 ночи. Нужно ложиться, подумала я, и тут мои мысли прервал звук. Навалился такой дикий животный страх. Да, это был стук в дверь, но дело в том, что в соседней квартире никто не живет. Жильцы съехали несколько недель назад, она сейчас пустая. Значит, никого живого, кроме меня, в тамбуре нет, а замок на железной двери тамбура я закрывала несколько часов назад. Кто-то за моей дверью смог миновать железную дверь. Стук повторился, и он был уже более настойчивым. Кто-то пинал в дверь очень сильно. Не знаю, как я поборола себя, но я подошла ближе к двери, стараясь не дышать, и начала прислушиваться. Некто за дверью вдруг заколотил со всей силы по двери. Я дрожащими руками схватила мобильный телефон и позвонила парню. Он сказал, что возьмет такси и скоро будет. Это означало, что мне нужно продержаться еще около 30 минут. Я не думала о том, как буду открывать дверь, когда он приедет, и не думала, как это все объясню. Мною управляла лишь паника. За дверью тем временем начали выйти царапаться. По моим щекам текли слезы, но ни одного звука я не издала. Так страшно мне не было никогда в жизни. Вдруг в коридоре погас свет, и за дверью начали смеяться. Нездорово так, на разный лад. А потом я услышала то, что заставило меня схватить телефон и сказать своему парню, что у меня все в порядке и чтобы он не приезжал. Хриплый, но в то же время грубый мужской голос из-за двери зловеще сказал: «Он придет, и ты все равно откроешь. Так зачем тянуть? Дай же нам войти». Меня дико трясло. Копошение за дверью продолжалось, и от стресса я провалилась в глубокий сон, похожий на кому. С утра мой парень все-таки приехал. Как он сказал, железная дверь тамбура была открыта настежь. А что стало с входной дверью, мы уже видели оба. Новой коричневой обивки не было. Была только деревяшка с огромными царапинами и, по всей видимости, следами от зубов. Я сразу собрала все необходимое и уехала к парню. Теперь я боюсь, что оно или они когда-нибудь придут снова, а двери будут открыты.